Фортепиано оказалось настоящим свидетелем смены поколений. Оно звучало и в аристократических салонах XIX века, и в скромных квартирах XX, и сегодня в цифровом формате у самых молодых музыкантов. В его звуках можно услышать одновременно прошлое и будущее. Есть несколько поколенческих классификаций, но самая популярная по американской социологии, откуда и пошли термины бумеры, миллениалы, зумеры. Границы лет условные, и социологи всегда спорят, где именно проходит рубеж. Тем не менее, если в культуре эти ярлыки часто используют шутливо, то в исследованиях они нужны для анализа трендов. Бумеры. В те времена Красный Октябрь был не просто инструментом, а символом статуса, обязательным предметом в культурной семье. Пианино покупали на вырост. Оно гордо стояло в зале рядом с книжным шкафом и хрустальной посудой. Дети садились за фортепиано не потому, что «хочу», а потому, что так положено. Музыкальная школа воспринималась не как хобби, а как воспитательный проект. Развить характер, дисциплину и дать ребенку культурный багаж. Экзамен был моментом истины. Белые носочки, лакированные туфельки, банты и заветное наставление старших. Главное, не смей запнуться в том месте. Родители сидели в зале с сердцем, ушедшим в пятки, а педагог готов был подпрыгнуть на месте, если ученик забудет такт. За этим стояло особое отношение к музыке. Она не рассматривалась как развлечение, это был социальный капитал, пропуск в жизнь. Даже если ребенок бросал после 4 класса, сам факт, что он ходил в музыкалку, звучал гордо и повышал статус семьи. Да, было много стресса, слез и соревновательных ситуаций, но именно это поколение создало традицию, в которой фортепиано воспринималось не как факультатив, а как часть воспитания. Поколение X. Пианино в гостиной было как телевизор, предмет гордости и обязательный атрибут правильного интерьера. Оно стояло у стены, иногда прикрытое кружевной салфеткой, на которой можно было встретить вазу с конфетами или даже керамическую собачку. Пыль с него вытирали тряпочкой только по полировке, а клавиши берегли от кота, который так и норовил оставить следы. Репертуар у детей был типичный: к Элизе Бетховена, клоуны Кабалевского и обязательно какой-либо советский марш. В преджазованных нотах встречалось скорее нечто похожее на фокстрот, но с выпрямленной советской ритмикой. А в параллель с этим во дворе и по кухням уже звучали «Машина времени», песни Высоцкого и Бориса Гребенщикова. И ребенок, который подбирал на слух, считался чуть ли не местной рок-звездой. Главная драма – конкуренция с соседями. Если кто-то в доме играл ту же пьесу быстрее или чище, это становилось маленькой музыкальной войной. Мамы встречались у подъезда и переглядывались. Для поколения X фортепиано было мостиком между серьезной культурой родителей бумеров и новой, более свободной эстетикой. Кто-то продолжал ходить в музыкалку до конца, кто-то бросал на полпути и уходил в гитарные дворовые песни. Но почти у каждого в памяти осталось это ощущение. Вечер, домашняя лампа и нескончаемое «Поиграй что-нибудь для гостей». Миллениалы. Интернета не было, YouTube не существовал, а мультики по телевизору шли в неудобное время. Музыкальные знания добывались вручную. Дети переписывали ноты у одноклассников в тетрадку с пятнами чернил и аккуратно стирали ластиком карандашные подсказки педагога. Кассеты слушали до того момента, пока они не начинали жевать пленку, и тут же вооружались карандашом, чтобы ее перемотать. Заниматься приходилось между школьными уроками, первыми компьютерами и проверкой, не умер ли тамагочи. А слово «метроном» ассоциировалось исключительно с деревянной пирамидкой с маятником, железным символом дисциплины, а не с приложением на смартфоне. Фортепиано для миллениалов часто было и радостью, и испытанием. С одной стороны, обязательные гаммы и нескончаемые черни, с другой –
первые попытки сыграть «Титаник» или «Линкин Парк» на слух. Сравнение с одноклассниками и ощущение, что у кого-то гаммы чище, было все тем же. Но в воздухе витало другое – желание вырваться за рамки только классики. Это поколение оказалось на переходе. Еще с живым педагогом, строгими уроками и бумажными нотами, но уже мечтала о свободе, об импровизации, о том, чтобы играть музыку, которая звучит в наушниках. Поэтому у миллениалов нередко осталась двойная память о строгости детской музыкалки и о той первой песне, которую они тайком подбирали сами. Лайк и подписка помогут мне раскрыть еще больше музыкальных историй. Зумеры. Современные подростки могут выучить кавер на BTS или мелодию из Genshin Impact за один вечер. Достаточно включить видеоурок или приложение с подсветкой клавиш. YouTube, TikTok и мобильные игры сделали обучение быстрым и зрелищным. Лайфхаки, замедленные версии, подсказки онлайн-педагога из другой страны. Но вот Бах, Моцарт, Шопен – это уже совсем другое кино. Здесь нужно сидеть, вникать в текст, работать головой и пальцами, а не только глазами. И в этот момент зумеры начинают задавать сакраментальный вопрос: а зачем учиться 7 лет, если я уже могу сыграть красивую мелодию для сторис? Они меньше боятся импровизировать, легко придумывают свои окончания, миксуют классику с поп-хитами, подбирают аккорды на слух. Их уши гораздо свободнее от страха ошибки. Зумер спокойно сыграет, пусть и не идеально, зато в своем стиле. И все же именно у них есть парадоксальное столкновение. Мир быстрых результатов против мира долгого музыкального пути. В ТикТок можно стать пианистом на 1 миллион просмотров за 30 секунд, поэтому фортепиано для зумеров – это арена выбора. Быстрый кавер ради лайков или медленный труд ради искусства. Поколение альфа. Дети 2010-х, 2020-х сразу видят фортепиано не только деревяшку с клавишами, но и MIDI-клавиатуру, приложение на планшете, игру из Roblox или даже виртуальный инструмент в AR. Для них фортепиано – это не обязательно мебель в гостиной. Это интерфейс, через который можно создавать музыку. Они учат ноты с помощью мультяшных героев, которые подмигивают и хлопают, если ты правильно сыграл. Соревнуются не с соседским мальчиком на экзамене, а с анимированным котиком, который вечно ставит рекорды по скорости. Для них обычный метроном скучен. Гораздо интереснее ловить ритм в музыкальном челлендже. И при этом они живут в мире, где все можно записать, поделиться и тут же получить обратную связь. Их первые гаммы превращаются в маленькие ролики родителей в Reels, а первые концерты проходят не только в зале, но и в прямом эфире для родственников из другой страны. У поколения альфа есть шанс вырасти поколением синтеза, соединить живое звучание рояля с цифровыми возможностями так, как мы себе даже не представляли. Для них не существует противоречия между Шопеном и Майнкрафт-кавером. Это все просто разные форматы игры. И, возможно, именно у них фортепиано перестанет быть символом строгости и дисциплины и станет пространством для настоящего творческого эксперимента. Мы увидели, что у каждого поколения свои мелодии, свои коды, свои герои, но все они складываются в единую партитуру истории человечества. Слушая музыку разных эпох, мы можем лучше понять и своих предков, и самих себя. Музыка, как и сами поколения, всегда находится в движении. Каждое новое время приносит свои звуки, свои инструменты и свои смыслы. Но главное остается неизменным. Через музыку человек ищет отклик в душе другого человека. И это объединяет поколения, даже если между ними целая эпоха. Спасибо, что посмотрели. Ставьте лайки, если информация оказалась для вас полезной и интересной. Подписывайтесь на мой канал. Не забудьте нажать на колокольчик. Всем пока!